в итоге? Я думал, Черлидж меня полностью забыл. Нет? Он там сидел с папой Джеки гулял, я его позвал. И вот он, красавчик, кушает. Да, Черлидж? Он просто хотел подальше от дома это делать. А так он соскучился. Осторожно, осторожно, Черлидж. Осторожно. Еще подавишься нафиг на камеру. Потихоньку ешь. Это же корм сухой. Все уличные кошки в нем знают. Черлидчик. И как же мы тебе уменьшить зум? А вот. Черлидчик, иди сюда. Иди. Красавчик. Как антилопа сидит. Поблагодарил. Молодец. Ладно, пойду. Слава богу, ты меня узнал. Конечно, это очень много времени прошло. Месяца три, наверное. Да. Хорошенькая кисонька. Хорошенькая кисонька. С мальчишками сложнее. Они, в отличие от девчонок, по-другому себя ведут. Ну, слава богу. Красавчик. Ладно. Да, скажи, свобода — это самое главное. Свобода для кошки — это вообще. Где хочу, похожу, куда хочу, пойду, что хочу, съем, скажи, да, Черлидж? Ладно. Осторожней, кушай этот корм. Тебе сейчас водички еще поставлю, хорошо? Сейчас. Только хотел водички поставить, убежал сразу. Черлидчик. Я ухожу, да. Я ухожу. Ты сюда прыгнешь? Бегай. Не хочет. Он и помнит, и не помнит. Помнит и не помнит. Тут помнит, тут не помнит, да, Черлидж? Эх, сладкий, ладно. Ладно, все, я пойду. Фух, бай-бай тебе, Черлидж.